Фриск, зачем мы едем на город Эббот? Ты собираешься? Нет, цветок. Я не буду прыгать с горы, чтобы сломать себе ноги. Черт! Дурили это не понравится. Отвечаю, оно того стоит. Флауэр, пожалуйста, веди меня. Направо. Налево. Перепрыгни через ветку. Право. Резко влево. Я. Направо. Лево. Ты такой дурак. Направо. Налево. Погоди, стоп. Нет. Назад. Резко прямо. Прямо. Перепрыгни через... Фриск! Почему ты бежишь? Ты же упадешь! Фриск, стой! Разве ты не чувствуешь себе духа приключенческого сегодня ночью? Нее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 ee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 
Направо! Прыгай! Вправо! Резко влево! Справа! Разворот! Вперед! Налево! Подожди, вылезь тут! Нет! Черт возьми! Фриск! Лаура, с тобой все в порядке? Чертовски верно! О чем ты думал? Я в порядке. Прости, напугал тебя? Ты идиот. Ты же мог. Твой друг-скелет поотрывал бы мне все лепестки, если бы ты умер. К тому же ты уже поранился. Подъем, мы идем домой. Автобус идет через час. Нет, погоди, Флауэр, послушай. Нет, это ты послушай. Можешь вот так бегать, как будто ты уже не слепой. Флауэр! Чего? А? Что это? Это фейерверки. Их обычно запускают в это время. Я принес тебя сюда посмотреть. Тебе нравится? Фриск. Тебе заняться больше нечем. Тебе не нравится? Не в этом дело, идиот. То, что мы сюда пришли, лишено всякого смысла. Разве это не заставляет тебя скучать по зрению еще больше, чувак? Так же, как ты скучаешь по душе. Знаешь, однажды, когда я первый раз впал в ярость от потери зрения, мама сказала мне, что... Если ты теряешь нечто, что когда-то было твоим, это не делает тебя сломанным. Ну, оно и видно. Чай бы здесь понравилось. Им всегда нравились громкие, красочные вещи. Конечно, ты запомнил. Чего? О чем ты сейчас? Ну, ты знаешь, Флава, ты достаточно хороший друг, когда ты не огромный телевизор на стеблях, стремящих всех поубивать. Заткнись, Фриск.